Бисмиллахи, альхамдулиллахи, ассалату вассаляму аля расулиллах, ассаляму алейкум рахматуллах. Доброе утро, дорогие друзья! Сегодня мы вам объясним о лучшей ночи Лайлат аль-Кадр, известной среди мусульман в Крыму. Об этой ночи упомянуто в аятах, означающих, что Коран был ниспослан в ночь Лайлат аль-Кадр. Аллах возвеличил эту ночь. Ночь Лайлат аль-Кадр лучше, чем 1000 месяцев. Ангелы спускаются в эту ночь и по воле Аллаха знают о том, что произойдет. Мир для святых и благочестивых верующих до рассвета. В этой великой суре говорится о значимости этой ночи, в которой был ниспослан священный Коран через ангела Джибраиля. Пророк мир ему сказал, что Тора была ниспослана 6 числа месяца Рамадан, Евангелие 13 числа месяца Рамадан, а Коран был ниспослан 24 числа месяца Рамадан. Первый аят суры Аль-Кадр, изречение пророка, мир ему, дают нам знать о том, что Коран был ниспослан в ночь 24-го Рамадана, и тогда это была ночь предопределения. Но это не означает, что это происходит всегда 24-го Рамадана. Сказал пророк Мухаммад, мир ему, ожидайте ее в последние 10 дней Рамадана. И это не обязательно, так как может быть и в первых его числах. Мудрость того, что конкретно не указано, когда будет эта ночь, заключается в том, чтобы мы трудились в соблюдении ритуалов и выполнении добрых дел на протяжении всего месяца Рамадан и далее в жизни. Счастлив тот, кому Аллах даровал увидеть признаки этой ночи. Кому Аллах дал увидеть эту ночь, и он в это время читал дуа, то это признак того, что его мольба принята. Сколько людей стали счастливыми, когда исполнились их просьбы в эту ночь. Сказал посланник Аллаха, в ночь предопределения ангел Джибраиль спускается с ангелами, прося у Аллаха прощения за каждого молящегося и приветствие его от захода солнца до рассвета. Некоторые признаки, по которым можно узнать эту ночь: видение особого света, видение преклоняющегося дерева, слышание голоса ангелов, видение ангелов в их настоящем виде. Восход солнца после ночи предопределения отличается от обычного восхода тем, что солнце белое и его лучи приятные и не ослепляют глаза. А кто не увидел эту ночь, но он старался совершать благочестивые деяния, то Аллах вознаградит его за это. Отмечается ночь Лайлат аль-Кадр совершением сверхобязательных намазов, чтением зикра и Корана. Лучше длительное чтение Корана при намазе, чем короткое с многократным количеством ракаатов. И чаще всего в месяц Рамадан и в другие дни пророк мир ему читал дуа. «Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабан нар», что означает: «О Аллах, даруй нам благо на этом и на том свете, и упаси нас от мук ада». Мы просим Создателя сохранить нас от огня ада и дать нам благо на этом и на том свете. Ассаляму алейкум ва рахматуллах.